мысу радости, к скалам печали, к островам ли сиреневых птиц. Все равно, где бы мы не причалили, не поднять нам с тобой ресниц. История любви Сильвы и Эдвина, Стеллы и Янки, история любви и жизни Сирано, Холопки, Джулии всегда чуть-чуть наивно, сентиментально, но всегда трогательно и красиво, потому что это музыкальный театр, это оперетта, это музыкальная комедия, а это значит зрелище, это вокал, танцы, красивые костюмы, впечатляющие декорации. В том, что это праздник, всегда большая заслуга сценографа, художника-постановщика. А в том, что такие спектакли Государственного театра музыкальной комедии Республики Беларусь, как «Клоп», «Сильва», «Играем в принца» и «Нищего», Денис Давыдов были и остаются лучшими спектаклями этого театра, большая заслуга его, талантливого сценографа, художника, замечательного человека Владимира Жданова. Владимир Петрович Жданов. Безусловно, это был талантливый художник. Очень интересный человек. Прошло столько лет, а мне кажется, что я иногда прихожу с этим чувством в театр, что раздастся стук в дверь, появится он на пороге кабинета и скажет: Анатолий Максимович, вот у меня есть одна мыслишка, давайте мы ее обсудим. Носил на себе слегка ироничную, чтобы не быть оскорбительной для окружающих, улыбку. И эта ирония была не иронией кичащегося своим образованием человека, он был образованным человеком. Эта ирония была прежде всего, как мне думается, над самим собой. И вот это стремление, все время критически относящегося к своему творчеству человека, где-то апробировать свои взгляды, свои концепции какие-то в отношении постановки того или другого спектакля. И вызывало его желание прийти ко мне побеседовать. Должен вам сказать, что эти беседы обогащали и меня, потому что беседовать с ним было очень интересно. И он высказывал достаточно интересные мысли по
поводу не только работы в нашем театре, но и вообще об искусстве. Мы часто с ним обсуждали какие-то постановки, в которых побывали вместе в том или в другом театре. И, как всегда, наши мнения совпадали. Единственная разность, вот уже это касается непосредственно работы в нашем театре, это его стремление к монументализму. Он хотел высказать буквально в каждом спектакле, все, на что он был способен. Человеком он был достаточно требовательным, и уже то, что он решил сделать, он уже доводил это до конца. Я думаю, что работникам нашего театра было достаточно непросто с ним работать, потому что он был педантичен до мелочей. Общение с людьми – это была доброта. Скорее всего, вот та улыбка, о которой я говорил, это была улыбка добра, это была какой-то удивительной улыбкой света. Еще раз повторяю, общение с ним для меня доставляло большое удовольствие. И я уже сказал, и завтра, наверное, я приду в театр. И еще много лет, пока я буду жив, я буду его помнить, потому что это был светлый человек. Свой первый спектакль как художник-постановщик он сделал в 1984 году на Купаловской сцене «Месье Амилькар и другие Жемиака». Он оформил также на Купаловской сцене такие спектакли, как «Голубая роза», «Когда мамы нет дома», «Эмигранты» и другие. Работал в Русском театре. В Тюзе, например, он поставил спектакль «Когда куклы спят», а на сцене Театра оперы и балета БССР спектакль, оперный спектакль «Бизе Кармен». Он работал в театре имени Якуба Колоса, а также в театрах Магадана, Красноярска и Нижнего Тагила. В театре музыкальной комедии, сейчас это музыкальный театр Республики Беларусь, он появился в 1984 году, а в 1986 стал главным художником театра. Его творческая манера была очень разнообразной, и он никогда не повторялся. Никогда не повторялся даже тогда, когда надо было просто с одной сцены перенести спектакль на другую. С 1985 по 1994 год один за одним выходят такие спектакли, как «Сильва», «Сирано», «Играем принца и нищего», «Холопка», «Джулия» и другие. Это успех театра, это прекрасные спектакли, успех театра, а значит и его успех тоже. Вот очень коротко его творческая биография. Но кроме творческой биографии была просто жизнь. В этой жизни были события, были ситуации и нюансы.
Володя человек был светлый. И я думаю, что это не только мое мнение. Мне кажется, все его друзья, все люди, которые с ним так или иначе соприкасались, могут это подтвердить. Если говорить о внешнем вот таком восприятии его, вот для меня самое главное – это его глаза, это его такая вот лучистость, что главное в нем было. Главное – это была надежность, такая стена, человек, мужчина, художник. До встречи с ним я о живописи вообще, о стенографии я знала очень мало. И благодаря ему я на самом деле научилась понимать, думать. Он не ленился, понимаете, работать со мной. У него было очень много книг, очень много альбомов. На это он не жалел никаких денег. Он без этого жить просто не мог. Это люди, которые так или иначе соприкасались с его творчеством, с его работой. Да просто вот как с человеком, с Володей Ждановым. Я думаю, что неизбежно эти люди становились интереснее и богаче. Мне сдается, что я стала намного интереснее рядом с ним, благодаря ему. А Володя отец – особенная история. Отцом он был настолько нежным в отношениях с его детьми, проявлялись самые такие вот его потаенные чувства, которые в жизни, на работе, я думаю, он старался скрывать. Я думаю, он, как и любой другой человек, то есть имел какую-то маску такого несколько закрытого, я бы сказала, такого серьезного очень человека. И как он менялся, когда вот рядом были его дети. Володя очень любил делать подарки. Я считаю, что мужчина прежде всего проверяется удовольствием, с которым он делает подарки. Качество настоящего мужчины, по-моему. Когда он делал счастливыми вот меня, детей своих, маму. Он старался, конечно, как мог каждому доставить счастье. Интересные люди всегда были вокруг него. Он из тех людей, которые дают шанс другим людям, которые рядом с ним, стать интереснее. Таких людей, к несчастью, немного. И я знаю совершенно точно, я думаю, что не солгу, что все его друзья, и даже не друзья, а просто случайно встреченные люди никогда Володю Жданова не забудут. Владимир Петрович Жданов родился 28 января 1949 года в деревне Селище Кировского района Могилевской области. Его родители Петр Дмитриевич и Нина Даниловна были людьми простыми. Отец слыл как человек мастеровой в округе, у него были золотые руки, а в доме всегда было чисто, уютно. И мать, и отец воспитывали своих сыновей, их было 4, в уважении к труду и в уважении к труду другого человека в особенности. Володя закончил 8 классов средней школы в Кировске, затем закончил Суворовское училище, потом учился в Киеве в закрытом военном заведении. И со временем стал понимать, что карьера военного не для него. Хотя именно тогда, в годы учебы, он изучил французский язык и читал французскую литературу в оригинале. Он изучал китайскую философию и культуру Китая, китайский язык, очень много узнал. А такие понятия, как честь и достоинство, для него никогда не были просто словами. Он очень твердо шел к своей цели, определенной ему, его судьбой и призванием. Он работал художником-оформителем в Солигорске, потом работал художником-оформителем в Минске, в кинотеатре «Победа».
Потом он поступил в Белорусский государственный театрально-художественный институт на отделение графического дизайна, который закончил в 1982 году. Именно с этого года начинается его самостоятельная творческая жизнь, сотрудничество с известными деятелями музыкального искусства, театрального искусства. Это и Вячеслав Тюпа, и Анатолий Лопунов, и Григорий Боровик, и Модест Абрамов, и многие-многие другие. Спектакли, работа в театре, конечно же, компании, и дружба, и любовь. Одним словом, самостоятельная новая жизнь. Наши чары. Володя обладал глубочайшим чувством юмора. Он очень тонко понимал искусство. Глубоко и тонко как-то. Я потом учился у него. Хотя он много не написал, не сотворил за свою жизнь, но он очень тонко понимал, как-то видел творческих людей по-настоящему, одаренных. Это у него было. Проработали в этой мастерской. Слава Богу, мы с ним где-то около 20 лет практически. Ну, лет 18, наверное, мы с ним были. Когда ты сидишь, вот ты работаешь, одержим какой-то работой, то как-то всех начинает это немножко раздражать. Что ты вот такой замкнутый на своей работе, одержимый. Это единственный человек, я должен сказать, который с пониманием к этому относился. Потом, уже когда его не стало, собственно говоря, в какие-то моменты мне иногда тут очень плохо в этом смысле. Он другом был просто замечательным, я вам скажу, без всякого. Он меня уважал как художника. Мы иногда с ним даже вздорили. Было дело и такое. Но в основном все у нас было прекрасно. И вот знаете, мне его все время не хватает здесь. У меня бывают минуты, я уже не выдерживаю, мне хочется отсюда уйти. Какая-то минута такая грустная, с кем обмолвиться. Практически нет. А вот я подумал, был бы Володя в этот момент, и все бы нормально было. В нем такая была житейская мудрость, которой я все время как бы очень где-то в душе восторгался. Насколько он понимал вот человеческие отношения, мудрость. И я у него учился этому. Куда же мы теперь, как же мы теперь? Да так же, как всегда. О, вы знаете, куда, где же эта дверь? Да там же, где всегда. Ну что мы будем есть, что мы будем пить? Да то же, что всегда. Но переменим соус, господа. Пардон, мы хотели сказать, товарищи. Ох, товарищи, Другое время, другие песни. Вперед наш паровоз, вперед летит за ваши 200. Мы с вами вместе, мадам, иного нет у нас пути. Мы только вожди, мы ждем кормежки. Кормите нас, и мы всегда за вас, и всем, чем сможем,
мы вам поможем, авось найдется место и для нас. Владимир Петрович Жданов умер 19 февраля 1995 года от онкологического заболевания. Ему было всего 46 лет. Обидно, короткая жизнь, но в этой короткой жизни он успел состояться как личность, творчески реализоваться и оставить память о себе как о хорошем человеке, о друге, о муже и об отце. Что касается его личной жизни, она была достаточно бурной. Он нравился женщинам, был трижды женат, и от 3 браков у него сын и 3 дочери. Третья жена, Татьяна Ивановна Жданова, в девичестве Еворская. Они прожили вместе 11 лет. И когда я с ней разговаривал о нем, она рассказывала о нем, у меня было такое впечатление, что она говорит о живом человеке, о живом Владимире Петровиче Жданове. Она говорила о том, что он был очень обаятельным человеком. Он много знал и очень интересно рассказывал обо всем, потому что знал все досконально. И на все у него была точка зрения своя. Он был человеком гордым, независимым, но внешне это никак не проявлялось. И еще у него был удивительного тембра голос. Он завораживал. Заболевание было неизлечимо, это было нестерпимо тяжело и сложно, но до последнего момента Татьяна Ивановна верила, что можно что-то сделать, как-то помочь. Она обратилась в Мангейм к актерам местного театра, где была на гастролях, обратилась в Гейдельбергский медицинский центр, к незнакомым людям она обращалась, и ей везде помогали. Главное, что в Мангейме актеры молились всей труппой за здоровье Владимира Петровича Жданова. Помогали коллеги и в Минске, но все было поздно. Каждый вечер в музыкальном театре Республики Беларусь поднимается занавес, выходят красивые, талантливые артисты, они поют и танцуют, и рассказывают истории о любви, и благодарные зрители аплодируют им. Но многие из этих зрителей, наверное, не знают, что в этом театре работал удивительный человек, замечательный художник, который умел делать праздник, создавать зрелище. Их аплодисменты и ему, Владимиру Жданову. Все равно, где бы мы не причалили, к островам ли сиреневых птиц, к мысу радости, к скалам печали. Не поднять нам устал